Всем привет! С вами Юлия. Спасибо всем за лайки, за добрые слова, за комментарии, за новых друзей, подписчиков. Всех люблю, всех уважаю. За критику тоже спасибо. Ее тоже нужно уважать, да? Это наш жизненный опыт, мы на этом учимся. Давайте такой вопрос посмотрим. Гремит, стучит, гремит, а на пороге стоит, да? То есть суть в будущем. Что вас ждет в будущем? И что происходит у вас в жизни на сегодняшний день? Какой-то период стагнации подходит к концу. Что-то стояло и не двигалось с места, что-то вы взращивали, кто-то учился, кто-то ждал каких-то поступлений или что какое-то дело сдвинется с мертвой точки, да? Благодаря либо мужчине, либо благодаря, может быть, кстати, у кого-то стагнация с мужчиной была, временное расставание, да, какое-то временное отчуждение, переписка была, вот мужская энергия у нас сейчас идет, да. Какое-то решение для себя приняли. Какое решение для себя приняли? Обрубить то, что не двигалось, да, решили жить для себя, во имя себя и во благо себя, как бы, да. Если у кого-то была задержка с финансами, то сейчас благодаря вашему уму, вашей какой-то или ясности видения ситуации, да, вы приобретаете какую-то уверенность, заканчивается период застоя, да, как я уже сказала, и начинается движение. Движение в том деле, где вот именно у вас что-то не могло сдвинуться никак с мертвой точки, да. Тут еще что-то с мужчиной связано, с которым переписка. У вас не могут быть хорошие отношения, дружеские отношения. У кого-то это любовные отношения. Да, у кого-то это любовные отношения, и у кого-то это может быть любовный треугольник. Кто-то решил в данный период времени, девочки, мальчики, вас много, поэтому карты идут вот так вот, а кто-то решил закончить отношения, да, с мужчиной, потому что, поставив на них точку, потому что период стагнации затянулся, вы просто устали быть жертвой обстоятельств, жертвой этого человека, устали ждать этого человека и решили просто закрыть эти отношения для того, чтобы начать некую новую жизнь, то есть полюбить себя, уйти в работу, начать действовать, начать думать по-другому, начать вообще заново все, да, не так, как раньше было. То есть какой-то период застойности, да, какой-то что-то не двигалось. У кого-то это с работы, кстати, может быть, понимаете. Тут пришла ясность, понимание и вообще всей ситуации у вас в жизни сейчас, да. Как-то встает все по полочкам, вы начинаете рулить в ту сторону, которую вам нужно, начинаете действовать так, как вам нужно, да. То есть хватит висеть в воздухе, хватит ждать. И в принципе идет движение вперед, да, на сегодняшний период времени. Стучит, давайте, это отдаленное будущее. Что стучит? Какие-то перемены, вы идете, как будто, знаете, закрыв глаза, не видя, куда идете, да, что из этого получится, вы двигаетесь вперед. Однозначно, если вы оставили какую-то застойную ситуацию позади себя, неважно, что будет впереди, вы берете с собой котомочку с жизненным опытом и начинаете двигаться навстречу новому, правда? Навстречу, не растеряв при этом чувств, да, не растеряв при этом любви, знакомитесь, двойка кубков, зачастую это новые знакомства, причем такие знакомства, которые могут во что-то развиться, да, то есть вы идете определенно по курсу новой жизни. Самодостаточная, уверенная уже, да, переболевшая в себе очень много,
каких-то жизненных ситуаций, да, пройдя непростой жизненный путь, не растерявший чувств любви, да, не растерявший какой-то вот доброты, сохранивший, да, это в себе, вы начинаете двигаться действительно к новому, да, новые заработки, новые встречи, новая любовь, все по-другому, не так, как раньше. Открываются новые возможности. Открываются новые возможности, начинаете жить по-новому, начинаете действительно действовать. У кого-то творчество тут открывается, кто-то занимался, кто-то учился, кто-то сидел вот в этой стагнации и действительно зубрил что-то, да. И вот тут начинается какое-то новое движение, да. Что-то заканчивается в вашей жизни. То, что очень долго не двигалось. Вот что-то очень долго не двигалось, да, начинается прорыв идет прямо. Который абсолютно приводит вас к умиротворению, да, какому-то. Вы, кстати, начинаете по-другому смотреть на семью, на быт, на отношения, на любовь, на вот именно отношения как бы. У вас меняется мировоззрение, у вас меняется, у вас рушатся вот эти какие-то иллюзии, старые какие-то стереотипы о том, какой должен быть человек. Вы реально начинаете понимать, что человек, который либо рядом с вами находится, либо вы какое-то время уже, да, познакомились, прошло какое-то время, вы начинаете понимать, что этот человек ваш, этот человек с вами, этот человек нужен вам, понимаете, вы начинаете вот как-то, вы как будто бы вот обнуляясь, что ли, начинаете совсем по-другому понимать эту жизнь, видеть эту жизнь, вы как будто бы взрастили себя, выросли, причем выросли очень конкретно. Вам открывается море возможностей, вам открывается действительно, вы начинаете ценить, наверное, то, что раньше вам казалось, ну не знаю, то, что раньше вы обесценивались, наверное, вот так вот, да. Вы начинаете действительно как будто бы, то ли это какой-то духовный подъем у вас, то ли вы начинаете вот видеть все по-другому. Но это чуть в отдаленном будущем будет. Что гремит, да, что не очень отдаленное будущее. Начинается новая жизнь. В любом случае, что бы вы не, как бы ни говорили, не творили, не делали, вы идете, оставляя что-то в прошлом, да, такое плохое, негативное, да, печальное, то, что вас разрушало, и начинаете действовать все с нуля, все беря под свой контроль, вплоть до разума, да. Тут же маг может означать нового мужчину у нас, да, вот смотрите, влюбленные, это все связано с отношениями еще. С любовью, да. Все-таки какая-то остановка, мне вот интересно. Нет, тут начинается движение, тут начинается действительно новые знакомства, тут открываются чувства, тут начинается выбор в пользу любви делаете. Вы выбор делаете в пользу любви. На ваш порог идет большая любовь, да. Мужчина идет с чувствами, мужчина идет завороженный вами, мужчина идет сделавший выбор, понимаете. Мужчина, который способен взрастить и вашу любовь, и свою любовь, да, к вам. То есть вот так вот. Это какое-то новое знакомство для вас. А что на пороге стоит? Это ближайшее будущее у нас. Тут знаете как, действительно, во-первых, оставляете все прошлое в прошлом, во-вторых, кто проходил обучение, тут у вас идет тут мужчина из прошлого идет. Для кого-то женщина, для кого-то мужчина, для кого-то оба сразу. Тут знаете как? Сейчас скажу.
Для многих период обучения, да, даст какой-то духовный толчок, духовный рост. Для кого-то какой-то выбор, да, в сторону партнера. То есть вы определяетесь с этим выбором, понимаете? Вы начинаете действительно по-другому смотреть на все это. Да, начинается движение, начинается перемены, да, перемены, смена статуса, переезд, поездка у кого-то. К стабильности идете, кстати, какому-то побеждаете, что-то побеждаете, да. Вот я говорю, тут идет такая подоплека вот на учебу еще, толчок, карты показывают, как бы, если очень долго чего-то, к чему-то стремились, да, что-то у вас не получалось, вы не видели выхода, вы переживали, вы боялись там, что не справитесь, справитесь, вы совсем справитесь. Новые берега открываются, новая история жизни, новые отношения, взаимоотношения, да, я уже сказала, у кого-то переезд, у кого-то поездка совместная с мужчиной, да, не зря он вышел у нас тут. То есть начинается новый этап вашей жизни. А что двери открывает? То есть уже вот-вот, да, врывается. Ну, смотрите, правда открывает. Восьмерка посохов. Это карта скорости. Это карта движения. Это карта развития, да. Как бы вам тяжело не было, вы все равно идете, переступая через все, да. И причем действуя по справедливости. То есть, если вы взялись учиться, вы зубрите до конца, вы идете до конца, да. Любая ситуация. Тут еще, знаете, какое-то развитие ситуации, которая... Сейчас скажу. Тут какая-то кармическая развязка идет, какой-то кармическая история, понимаете? Две карты кармические вышли. То есть это прохождение кармического пути, да. Такое ощущение, как будто бы вот на пути к своей новой жизни вы уже не подпускаете плохих людей, плохие ситуации, негативные какие-то, разоблачаете какие-то, знаете, интриганов, да, делаете выбор исключительно в свою пользу. По дьяволу, да, в свою пользу, ну как-то вот... улучшая свой жизненный путь, понимаете, вы четко понимаете, что вам необходимо, что вам нужно. Вы оставляете свое прошлое в прошлом конкретно уже. Все дела, которые вот если у вас, у кого-то с судами, да, были проворочки с какими-то документами, проволочки, любая судебная деятельность или деятельность с людьми, которые вас напрягали, на которые нападали, ну так я имею в виду морально, да, такое ощущение, что им обратка идет, вот, не знаю, как бы, знаете, не на ту напали, вот так вот, я бы сказала, или там не на того напали, да. То есть все идет в вашу пользу, в ваше разрешение. Если у кого-то там что-то, какие-то действительно вот бракоразводные процессы, все это урегулируется, все идет к улучшению. Ну и чем же тогда сердце успокоится? Мужчиной сердце успокоится, мужчина, который долго, наверное, не мог прийти к вам. Да, который долго сидел в своей зоне комфорта, думал, мечтал, я не знаю, действительно решал какие-то проблемы. Девочки, сердце успокоится семьей. Вашей семьей мужчина принял решение, мужчина все осознанно взвесил, мужчина оставил свою стабильность в прошлом. Мужчина идет для того, чтобы повысить ваш статус, да, до уровня не только дамы сердца, это королева монет, это у нас уже жена, да, получается. То есть это предложение руки и сердца, это
как это, смена статуса, да, то есть были любимой женщиной тайно или как-то там, или что-то, стали женой, да, подругой на полжизни там вперед, ну, у кого как, я по возрасту имею в виду. То есть вы начинаете новый духовный путь. Я вот так скажу. Вы начинаете какое-то свое развитие. Кто-то, может быть, открывает свой бизнес, да, если это не с отношениями связано, то в любом случае как бы открываете какой-то бизнес, да, какое-то дело у вас идет вообще в гору. Тут и открытие денежных дорог, и все каналы открываются, и гармония врывается, и благополучие, да, то есть это успокоится, ну, как бы успокоит ваше сердечко. Но тут еще вот с мужчиной, то есть если это отношения, то отношения, да. Мужчина принял четкое и ясное решение, которое перевернет всю его жизнь и вашу жизнь, да. А восьмерка кубков – это у нас оставление своей стабильности, которая уже определенно себя изжила. То есть уже не актуально на сегодняшний день то, что, допустим, происходило еще вчера. В общем, благополучие, счастье, радость, удача. И вы, любимая женщина. А я желаю вам счастья и позитивного настроя на жизнь. Всем пока.